Со страхом Божиим и верою приступите. Благословен гряды во имя Господне, Бог Господь явися нам. Участники, молимся, верую Господи, исповедуя, ко Ты си воистину Христос, Сын Бога, живаго, пришедший в мир грешных спасти, от них же первый есть маст. Ище верую, ко сей есть самое пречистое тело, это самая честная кровь Твоя, молюся обо Тебе. Помилуй меня и прости мне вся прегрешение мое, вольное и невольное же словом, я же делом, я же ведение и неведение. Исподоби меня сужденно причаститься пречистых Твоих таинств, в оставление грехов моих и в жизнь вечную. Аминь. Вечери Твоя тайна, не Сыне Божий, причастника мя прими, небо врагом Твоим тайну пою, милобзание Тебе дам я, ко Иуда, но-ка разбойник исповедуй Тебя, помяни меня, Господи, во царстве Твоем. Да не в суд или в осуждение будет мне причащение причистой Твоей тайны, новое исцеление души и тела. Аминь. Причистого тела. Бессмертного, Господа.
Тех вас спасай, Боже, силы не остави нас, уповающих на Тебя.
Мир миру ве Твоему дару, и церковь Твоим, священникам, и всем людям Твоим, и ко всякой день благо и всегда совершен случай, исходя и Тебе со света, Тебе славы, благодарение и поклонение воссылаем Отцу, и Сыну, и Святому Духу ныне присно, и во веки веков. Аминь. Господне благословено отныне и до века. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Благословлю Господа на всякое время. Выну хвала и глава у всех моих. О Господи, похвалится душа моя, да услышат кротцы и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, и вознесем имя Его вкупе. Взыска Господа и услыша мя, и от всех скорби моих избави мя. Приступите к Нему и просветитеся. И лица ваши не постыдятся, все нищего знай, Господь услышай, и от всех скорбей его спаси. Ополчится ангел Господень у крест боящихся его, избавит их. Кусите и видите, яко благ Господь, блажен муж и же уповает на нь. Бойтесь Господа, все святи Его, яко не смешение боящимся Его, богатям нищаша и залкаша, взыскающие же Господа не лишатся всякого блага. Придите, чада, послушайте меня, страху Господню научу вас, кто из человек хотя живот. Любя не видите благи, удержи язык твой от зла, и усни твои же не глаголы си, уклонись от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени. Очи Господни на праведные, и уши Его в молитвы, лица же Господне на творящие злая, еже потребите от земли памяти. Вас, ваша праведнее, Господь услышает, и от всех скорбей их избавит. Близ Господь сокрушенным сердцем, и смиренные духом спасет. Многие скорби праведным, и от всех их избавит я, Господь, хранит Господь всякости, ни едино от них сокрушится. Смерть грешников люта, и ненавидящие праведного прегрешат, избавит Господь души раб своих, и не прегрешат все уповающие на Него. Благословение Господне на вас, того благодатью человека. Любим всегда, ныне присно и во веки веков. Аминь. Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу, Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами причистия Своей Матери, святых, славных и всехвальных апостолов, преподобных богоносных отец наших, и живо святых отца наших, Иоанна архиепископа Константина Польского, Златоустого, и святаго мученика Севастьяна, и его дружины, и же ныне память совершаем, и святых отцов, святых праведных Бога Отец Иоакима, Иоанна и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человека любит. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне присно и во веки веков. Аминь. Новогодний молебен. Сейчас поэт. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Спасение душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй. Помирите во мира, благосостояние святых Божьей Церкви и соединение всех, Господу помолимся. Господи, помилуй. Помирите в храме всем и с верой благоговением и страхом Божьим входящих вонь, Господу помолимся. Господи, помилуй. О многострадальной стране нашей, российских правителях и православных.